Всем привет, с вами Аня, и сегодня мы продолжаем играть в NMD. И меня так достал этот босс, что я даже не знаю... У меня, по-моему, уже три... Э, да, у меня уже три видеоролика с ним. Ну, в смысле, два, которых я уже сняла, и вот этот один. Очень... Вот. So well Мы же лучшие зомбаки Зомби, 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 беги Мы, Ты же это Ты все сможешь Ты все сможешь Ради Бена Ты все сможешь Ты все сможешь Ради своего уж друга Ты смелее Смелее ты беги Ты сможешь Ты сможешь Своего друга спасти Ведь ты же герой ведь ты же супергерой. И я знаю. И мы все знаем, что ты победишь. Мне осталось всего лишь немножко. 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 И немножко. Ей. Так, заберем банки. Да. И наконец-то я его убью! Ну, конечно же, у меня останется одна жизнь! Ну, в смысле, у этого зомбака! Да! Давай! Да ну! Он... Да он... Я чё, зря старалась, что ли? Я чё, зря старалась, что ли? Ты шо мне, блин? Ты шо мне вообще, что ли? Как ты мог промахтись? Ты же реально в точку! Как так? как так? Не, ну реально, ну как так? Извините. Не, ну реально? Ну как так? Не может такого быть? Как я промахнулась? Это просто ужас, ребята, просто. Кстати, вы видите, что у Эда нету носа? Он отрезался. Не, не знаю, у него нет носа. Или у него отрезали это, или это у него просто череп. Или ему отрезали нос, или это у него просто череп. Да, да как то? Вау, видели? Когда же его уже вы? Вы чё, совсем уже? Ну вставай живо! Совсем уже козявки понапускали, блин. Да, конечно. Не козявки, а полный бред какой-то. Не, ну реально, бред это какой-то все. Да ну блин. Его вообще возможно победить или нет? Ну да, я видела, что какие-то люди Видеоблогеры его побеждают, но блин, это уже перебор. Девятолетняя Вось... девочка... Да, у меня в понедельник день рождения, я знаю, но не сейчас. Девятилетняя девочка не может победить огромного, злобного клоуна? Да чтоб тебе мужики так давали, как ты мне, блин, победу. Игра, ты чё? В смысле, клоун. Подай мне хоть немножко победить тебя, не знаю. Короче, дай мне победить, а то я, блин, тебя, блин, так врежу, что ты, блин, вообще... Я вообще стану сумасшедшей, как ты. Да может ты вообще сошел с ума? Ты такой сумасшедший, блин, что я, блин, не понимаю. О, я знал, как я его буду называть. Зомби-убийца! Не! клоун убийца Да! Я буду его называть! Так! клоун убийца КЛОУН... Не! Джек я его назову! Джекил! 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 Джек я его назову Джекил! Да! Точно! Джекил, дай мне пройти! Этот уровень! Я так хочу его пройти! Ладно! Но дай мне пройти свой уровень! Потому что я от тебя врежу, ведь я пушок. В смысле, пушельник. Пожалуйста, держись, держись. Я сейчас как Деда Мороз, блин, буду ржать. Послышите? Ржет. И я так буду тоже. Ха-ха, ха-ха, ха-ха. Так он и в ответ мне тоже поржал. Вы слышали? Я поржал и он. Хватит ржать. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Все, хватит. С меня хватит. Да ну заткнись ты. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Все, помолчи. Твой голос меня раздражает. Мину... Держись. А ну, держись. Там, блин, ну, я так не играю. Не, ну реально. У меня уже руки, блин, устали. не, ну реально. Я никак не могу победить этого монстра. А у него всего лишь осталось две жизни. Две! Ты можешь, пожалуйста, своими руками. Блин, да. Я не на... Я ненавижу этого зона. в смысле, клоуна. Я слишком тупой, что тут был клоун. бежим, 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 бежим. Так. Все, наконец-то. <свистит> так, ну прыгай. <свистит> <свистит> Блин, как так? Как он меня мог убить? Как? Я что, пригнулась? Я не видела. Ребят, если вы видели, пишите в комментариях, видели или нет. Блин. Если хотите, можете сейчас написать. Пока, пока, пока я не нервировалась. Блин. Пожалуйста. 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 Так, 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 Проходим, проходим, проходим. Так. О, все. Теперь можно. О, все. Вставай. Так. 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 Вау. Так, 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 так. Так, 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 е. Ладно, мы закончим следующей серии. Всем пока и всем удачи.